С разбега в CGI. Костер в Turbulence FD. Итак, у нас есть вот такая сцена из бревен, под которыми мы должны засимулировать огонь. Нам понадобится два канала, это температура и Burn. Создадим эмиттер в цилиндре и аккуратно расположим где-то вот здесь. А лучше впишем значение, чтобы настроить поточнее. Минус 189, 24, минус 73. Поворот 19, 0, 90. Так, радиус 17, а высота 32. Отлично. Накинем на него тег Turbulence. И выставляем значение температуры в 5, а Burn в 2. Здесь все. Создадим сам Turbulence и выставим вот такие значения на контейнере. Ну, естественно, подвинем. Если огонь у нас не сильно высокий, то дым от него достаточно длинный. Поэтому и контейнер нужно делать выше. Окей, Voxel Size пока можно поставить на 3. И будем смотреть. Заходим на вкладку Simulation. Откроем завихренность и турбулентность. Завихренность поставим немного, на 0.3. А Turbulence давай на такие настройки. 230, 5 и 2. Далее у нас идет температура. Температура будет следствием дыма, но в любом случае мы должны охладить его до 11%. Это значит, что дым будет жить только определенное время, указанное здесь. Ну и на созданный Burn поставим обязательно экспоненциальный режим. Decay у нас отвечает за ту же функцию, но ставим его уже на 24.3. Добавим окно симуляции и выберем интерактивный режим. Отлично! Видим, что огонь не взаимодействует с бревнами. Ну и то, что он очень высоко поднимается. Тут фишка в том, что при взаимодействии огня на объект он потеряет большую часть своей энергии, а точнее времени на столкновение и изгибы. Закинем тег Turbulence на бревна и поставим галочку Collision Object. Снова старт. Видим, что комп начинает, подтупливать. Это нормально, это же Turbulence. Уже другое дело. Не нравится длина? Изменяй Decay. Это не все. Simulate Particle Emitter. Расположим его правильно, где-то вот здесь. И сделаем его чуть поменьше. Позже поймешь почему. Сразу выставляем настройки в Particle 35-35. Время окончания симуляции на всю ширину, то бишь таймлинии. Это у нас 200. Время жизни 67. Скорость 25. Ну и везде 100% вариативность. Все это ты можешь менять по своему вкусу. Окей. Play. И лезем обратно в Simulate. И добавляем две динамики. Гравитация и Turbulence. Gravity совсем чуть-чуть. 11. Turbulence силу на 13. Но вся фишка в Fall-Off. Выберем Noise. Тип Turbulence. Масштаб 20. И здесь же можно выставить анимацию на 0.7. Не быстро и не медленно. Ниже значения 47 и 54 для дикой контрастности. Ну и все. Теперь рискнем поставить Voxel Size на 0.9. И пожалуйста, о великие силы, не дайте взлететь моему ПК. Так, что-то в таком стиле. Качество разрешения оставляет желать лучшего, но это понятно. Вот примерные настройки рендера.